16 мая 2021 года. Международный аэропорт Шереметьево, Россия, Москва. Это уже стерильная зона, так называемая, зона международных вылетов после предполетного контроля. Не перестает в этом году удивлять меня аэропорт Шереметьево. Пусто. В предыдущие годы, когда отсюда летал, все эти рестораны, все кафешки были открыты. Все сиденья в зале были заняты процентов на 70. Все стойки работали. А сейчас можно спокойно гулять по терминалу, и нет людей. Можно хоть тут на велосипеде и самокате спокойно гонять из одного конца терминала в другой, и никого не встретишь. С одной стороны, конечно, комфортно, удобно, когда много пространства, тихо, а с другой стороны, конечно, очень непривычно в таком месте сталкиваться вот с такой пустотой. Поэтому я погулял и постепенно пошел в сторону своего гейта, выхода на посадку. Это вот уже пассажиры, которые идут на тот же рейс, на который сейчас захожу и я. Впереди ждет суперджет Аэрофлота. Господин, добро пожаловать на борт. Обращаем ваше внимание, что в течение всего полета вам необходимо оставаться в защитных масках. Маска должна полностью закрывать нос и рот. Маску можно снять только для ее замены или на время На удивление, самолет оказался полон пассажирами после того, как было объявлено, что посадка закончена. По моим ощущениям, процентов на 70-80 самолет был загружен. И это в ситуации, когда все туристические поездки запрещены, а из России в Латвию можно лететь, только имея соответствующие документы. Не мог, конечно, я не снять погрузку багажа. Такая тема для многих больная, особенно для пассажиров, которые по выходу из аэропорта получают свои чемоданы с какими-нибудь трещинами, царапинами. Аэрофлот – одна из традиционных авиакомпаний мира. В марте этого года будет исполнено 98 лет, и наш авиационный партнер не самый молодой в мире. Сегодня мы летим по маршруту Москва-Рига, время пути на 1 час 20 минут. Настроите приятное путешествие, я уверен, что вам понравится. Желаю вам приятного полета. Good morning, President Dynamics speaking. My name is Andrei Ivanov, the captain Kirill Skvortsov, the captain is Natalia. With a 98 history aircraft, Northwest 1, Moldova, Yagas 3. Today from Moscow to Riga. The flight time will be approximately 1 hour 20. This aircraft has 4 emergency exits. The emergency exits are equipped with evacuation flights and located in the front and rear parts of the aircraft. Выходы обозначены световым табло. The exits are marked with illuminated signs. Светящаяся дорожка указывает направление к выходам. Обратите внимание на ближайший к вам выход. Он может быть впереди или позади вас. The escape path lighting along the aisle will guide you to the exits. Please locate the nearest exit to you. It may be in the front or behind you. При падении давления в кабине кислородные маски выпадают из верхних панелей. In the event of cabin decompression, oxygen mask will drop down from the overhead panels. Перед вами. Застегнуть ремень безопасности. Привести спинку кресла в вертикальное положение. Убрать откидной столик. Открыть шторку иллюминатора. Все электронные устройства и мобильные телефоны должны быть переведены в авиарежим или выключены. Ноутбуки и другие электронные устройства большого размера должны быть размещены на багажной полке или под сиденьем кресла перед вами. По указанию экипажа в случае необходимости все электронные устройства должны быть выключены.
Обращаем ваше внимание, что на борту запрещено употребление алкогольных напитков, принесенных с собой, и курение, в том числе электронных сигарет. Туалетные комнаты оборудованы детекторами дыма. На время взлета мы выключаем основное освещение. Вы можете воспользоваться лампочкой индивидуального освещения. Благодарим за внимание. Самолет сначала пушбэком, тягачом-толкачом откатили к месту запуска двигателей. Самолет стоял несколько минут, но, конечно, я это все показывать не стал. Дамы и господа, наш самолет готов к взлету. Просим вас убедиться, что все электронные устройства переведены в авиарежим или выключены. Ремень безопасности застегнут. Спинка кресла в вертикальном положении. Столик убран. Желаем приятного полета. Ladies and gentlemen, the aircraft is ready for takeoff. Please ensure that all electronic devices are turned to a flight mode or switched off. Your seatbelt is fastened, your seat is in the upright position, and your tray table is stowed. We wish you a pleasant flight. И тут я ускорил скорость воспроизведения в 5 раз, потому что самолет ехал практически из одного конца аэропорта в другой, от одного торца взлетной полосы к другому. Это заняло несколько минут. А поскольку тут еще и солнышко в глаза светит, в общем, смотреть на все эти красивые самолеты было не очень комфортно. Мы проехали мимо всего-всего-всего, и сейчас мы потихонечку будем притормаживать и разворачиваться на полосу 24-я центральная, перед этим миновав 24-ю полосу левую. Вот это был торец 24-й левый. Еще одна рулежная дорожка, и мы выезжаем к точке взлета. Дамы и господа, наш самолет готов к взлету. Просим вас убедиться, что все электронные устройства переведены в авиарежим или выключены. Ремень безопасности застегнут. Спинка кресла в вертикальном положении. Столик убран. Желаем приятного полета. Ladies and gentlemen, the aircraft is ready for takeoff. Please ensure that all electronic devices are turned to a flight mode or switched off. Your seatbelt is fastened, your seat is in the upright position, and your tray table is stowed. We wish you a pleasant flight. Сейчас будет один из самых волнующих моментов, как мне кажется, в любом полете. Нарастающий гул двигателей, разбег и отрыв от земли с набором высоты.
вот сейчас становится видна третья взлетно-посадочная полоса аэропорта Шереметьево. Год назад ее еще называли новой, но сейчас уже так не говорят. Практически всю сразу ее видно, а длина этой полосы целых 3,5 километра. Сейчас с несколькими разворотами будем набирать высоту. Пробитие облачности не ожидается, потому что сплошного слоя облаков не будет. Вот все вот такие красивые белые пушистые ватные облака. Взлет проводился на сторону города Сходня, в сторону Ленинградского шоссе, так что здесь вот внизу видно эти районы. И, возможно, город Солнечногорск тоже виден. Турбулентности практически не было при проходе через облака. Так, легкое подрагивание, не более того. Здесь уже самолет встал в свой эшелон по курсу, и остается набирать только высоту.
пошел полет на эшелоне, горизонтальный полет после набора высоты, и сейчас ожидаем уже, когда начнут разносить еду и напитки. После периода, когда рацион бортового питания был сильно сокращен из-за коронавирусных ограничений, теперь все вернулось в состояние, как оно было и прежде. Предлагали на выбор кофе, зеленый или черный чай с лимоном, сэндвич, яблоко, шоколадку Аленка. Застегнуть ремень безопасности. Перевести спинку кресла в вертикальное положение. Убрать откидной столик. Открыть шторку иллюминатора. Все электронные устройства должны быть переведены в авиарежим или выключены до момента полной остановки самолета. Ноутбуки и другие электронные устройства большого размера должны быть размещены на багажной полке или под сиденьем кресла перед вами. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, we have to stop our service as we are now preparing for landing. Please return to your seat. Check that your hand luggage is located in the overhead bin or under the seat in front of you. Fasten your seatbelt. Return your seat to the upright position. Stow the tray table. Open the window blind. All electronic devices must be turned to a flight mode or switched off until the aircraft comes to a complete stop. Larger devices, such as laptops, must be stowed in the overhead bin or under the seat in front of you. Thank you. Пока летели, иллюминаторы тут промерзли немножко, и поэтому картинка получается не такая, какая она была в начале. Вот видно прибрежную полосу. Самолет будет заходить на посадку на Рижский аэродром со стороны моря курсом на 18-ю полосу. Для этого борт летит на море и над морем разворачивается в левую сторону для захода. Тут, конечно, немножко потряхивает, и ветер, и облачность. Вот самолет уже развернулся, начинается интенсивное снижение. Дамы и господа, наш самолет готов к посадке. Просим вас убедиться, что все электронные устройства переведены в авиарежим или выключены. Ремень безопасности застегнут. Спинка кресла вертикально.
вертикальном положении. Столик убран. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, the aircraft is ready for landing. Please ensure that all electronic devices are turned to a flight mode or switched off. Your seat belt is fastened, your seat is in the upright position, and your tray table is stowed. Thank you. Вот снова показался берег. Самолет развернулся полностью. Потряхивает ощутимо, потому что и ветерок тут, и уже облачность не такая, какая была в московском регионе. Пролетаем сейчас над рижским районом Болдерая. Все местные привыкли к тому, что над ними постоянно заходят самолеты на посадку, когда вот они летят с этой стороны. Сверху кажется, что мы достаточно высоко, а когда снизу смотришь, то ощущение, что самолеты пролетают достаточно низко. С земли можно спокойно разглядеть, что за борт, какой авиакомпании. Летим над частным сектором. Сейчас где-то тут же пересечем Юрмальское шоссе, которое соединяет Ригу и Юрмалу. Пролетели над Юрмальским шоссе, и буквально какие-то секунды остались до посадки. Наш самолет совершил посадку в Риге. Погода облачная, температура плюс 20 градусов по Цельсию. Местное время 13 часов 14 минут. В интересах вашей безопасности просим вас оставаться на своих местах за застегнутыми ремнями до включения табло «Застегнуть ремни». Пожалуйста, при выходе из самолета не забывайте свои личные вещи. Проверьте карманы кресел перед вами. Обращаем ваше внимание, что ношение защитных масок является обязательным при нахождении на территории аэропорта. Просим вас при выходе из самолета не снимать средства индивидуальной защиты. Надеемся, что сегодняшний полет доставил вам удовольствие. Будем рады новой встрече с вами. До свидания. Ladies and gentlemen, our aircraft has landed at Riga. The weather is good and the temperature is about 20 degrees Celsius. The local time is 1. На перроне видны самолеты Бомбардье, бывшие Dash Q400. Сейчас они все, авиакомпании Air Baltic, выведены из эксплуатации. Никуда они не летают, просто стоят на перроне, проходят техническое обслуживание, какое им положено даже во время стоянки.
А вот такой же летающий. Это борт прилетел из Польши, из Варшавы, авиакомпании ЛОТ в специальной ливреи. Вот бывший самолет Bombardier CS-300, он же сейчас называется уже Airbus A220-300. Сейчас в компании Air Baltic летают только такие. Разметка, видно, отличается. Она не такая, как в России. Тут многоцветная. Желтая, белая, синяя. Запретные зоны. И где-то мы сейчас тут увидим, обозначают красным цветом. Ну вот и все. Прибытие самолета тоже к телетрапу. Место, которое выбрал я при посадке в самолет, позволяет мне снова снять сейчас выгрузку багажа. Очень хотелось посмотреть, отличается ли работа московских грузчиков и работа рижских. Как оказалось, одинаково они работают. Багаж никто не кидал. Но другое дело, что здесь вот, как видите, открытые тележки используются. У них там какие-то тенты есть. Но если дождь, снег, то, наверное, чемоданы-то могут промокнуть. Please do not leave your personal belongings unattended. Any unattended belongings will be disposed of. Thank you for your understanding. Попрощался я с самолетом, он обратно скоро улетит в Москву, забрав пассажиров. А здесь я уже стою в очереди на тест. Это не классический ПЦР-тест, это экспресс-тест, который тоже вроде бы достаточно точно выявляет, есть коронавирус или нет. Стоит тест 24 евро. Его обязаны сделать все пассажиры, кроме тех, которые следуют транзитом. На этом все. До следующих встреч в эфире нашего канала.